Короче, народ, мастер Пепка работает крепко. Работает давно, работа... Я уже сейчас вот сонатку буду чинить, купил инструмент вообще по скидке. 3 евро за такой набор, салфеточки. Сейчас будем крутить ей голову этой сонате. Моя задача. Сейчас покажу мою задачу. Мне надо открутить вот этот вот соленоид и вот этот. И проверить, может они мне имеют мозг. Именно в ютубе рассказывают о том, что это этот соленоид может всю эту историю поднять и начинать вот это иметь голову мне. Поэтому попробуем открутить и посмотреть, в каком состоянии этот соленоид. Если будет сразу видно, что он капут, то он капут. Может быть, придется на аккумулятор подключить, чтобы проверить, щелкает он вообще или нет. Ну, короче, сейчас откручу, в принципе, посмотрю, что там под этим соленоидом, в этом соленоиде. Главное, чтобы меня сейчас не спалил никто, что я занимаюсь ремонтом машины на улице, потому что это запрещено. Можно получить за это штраф. Ну, тут у нас вроде стукачей нету, поэтому работаем. Итак, пробуем. Не идет. Где-то головка упала. Блин. Где-то упала головка. Да как так-то? Шайзе. Короче, пока вывод такой. Оно ни хрена не откручивается. Я пробую силой, нет, и головка упала куда-то вниз. Это уже 2 знака. Не лезь туда. Нужен ли 3-й? Конечно, нужен, блин. У меня еще есть разные тут. Ах ты ж. Давай еще разочек, только с вот этой. Отдай. С вот этой вот. Это что же? Сейчас попробую второй еще. С другой стороны попробую открутить. Короче, вот я достал один соленоид. И вот тут вот он забит просто стружкой, грязью какой-то. Ну это стружка металла. Ай-яй-яй. И там сеточка, она не пропускает просто масло через себя. Так вроде визуально вот эти вот грани, они выглядят, ну, гладкими, не затертыми, не задертыми, но вот эта стружка, конечно, меня убивает. Такая история, что с ней делать. Короче, я вот ту стружку перенес себе на руку. Она каким-то золотистым цветом играет. Вообще без понятия. То ли это за все время так накопилось, то ли это, ну, на ней 200 тысяч почти. То ли это за сейчас, за короткое время, пока я ездил, накопилось, я не понимаю. Но я почистил, сейчас вставлю обратно. Вся проблема в том, что задний соленоид откручивается через шестигранник, а передний через, как это сказать, отверткой, короче, вот этой вот специальной на сколько, на 6 граней. Отвертка только на 6. Там насадка, головка на 6, а тут отвертка на 6 граней. И эта головка упала где-то вот туда. Именно вот все, я больше ничего не могу сделать. Ну что, чешу я за еще одним таким набором. Тупо, конечно, но а что делать? Я не могу эту головку нигде найти, достать. В любом случае, это все равно пока дешевле, чем ехать к мастеру. Вот новый инструмент, совершенно другой, не такой же, другой. В чем суть? Так как тут он рассчитан на вот такие вот боковые
откручивания, то у него не хватает жесткости на срыв этой гайки, чтобы она пошла наконец-то. Надеюсь, что вот этой вот сейчас жесткой хватит, чтобы его просто дернуть раз, и он сорвется. По итогу поддастся. Ну, погнали. Сука, не дается. Ладно. Сейчас мы его, так сказать, ударно зашочим. У меня получилось, я сорвал. И у меня аж руки затряслись, когда это получилось, когда оно треснуло. Ой, треснуло. Вот зараза, так крепко сел. Ну, теперь давай ты вылезай. Ой. Так, мне моя нетерплячесть, я уже сломал. Фух, столько времени спустя я наконец-то его достал. Вот что мы видим. Сейчас буду протирать. Короче, честно говоря, есть немножко волнения. Все в масле, вон камера тоже. Немножко волнений, потому что я не механик. Я просто прочистил эти соленоиды. По-хорошему их, наверное, надо поменять. Ну, короче, сейчас попробую запустить, послушать. Немножко волнения есть. Это кошмар. Так. Смотрим. Окей. Даль тормоза. Запуск. Пока работает чисто. Я не слышу вообще стука двигателя. Двигатель работает достаточно ровно сейчас. И стука до сих пор нет. Ладно, прокачусь. Послушаю, что к чему. Значит, поначалу было все хорошо. Мне даже казалось, что звук вообще прошел. И я, наверное, минут 10 проехал на ней. И никакого звука лишнего не было. Но потом остановился. И началось постукивание. Потом еще чуть-чуть сильнее, еще сильнее. И вроде бы на ходу его не слышно. Но как только ты начинаешь приостанавливаться, включаешь паркинг, либо находишься на холостых, он начинает усиливаться. Но когда едешь, вроде бы как его нету. Не знаю, может быть и просто на оборотах он смешивается как-то со звуком просто обычным. Ну вот сейчас я запущу. Ну вот на фоне чуть-чуть он пару раз простукивал при запуске. Поработал чуть-чуть без. И вот сейчас опять начинается. Вот, все. Дал оборотов, пошел. Но я обрадовался тому, что как только я его сразу же первый раз запустил, ни одного звука не было. И 10 минут не было ни одного звука. Потом он заново появился. Я почти поверил в сказку. Ладно, сейчас буду думать, что делать дальше.